Мы не колесики общепролетарского дела. Поэтому фраза, что хозяин сказал, журналист прыгнул, это к Тверской. Журналист всегда независимый человек, тем более журналисту новой формации. Поэтому я требую уважения к нашей профессии, уважения к нашим коллегам. Речь не о саморекламе. Речь о том, что у нас есть обязательства, в том числе и перед журналистами НТВ. Прав был Дима, ему низкий поклон, и правы все те, кто останутся ночью и будут сидеть. Нельзя позволять хамам брать власть над собой.